Следующим комплектом в работу зашли 17-е диски. Диски полностью песочили, поубирали повреждения, пошпаклевали, где было необходимо. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить черный американский супер глянец. Финальным этапом строим порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 17-е диски выехали по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 17-е диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат. 17-х ремонтных дисков, в основном в цвете черный американский супер глянец. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.